Итак, всем снова привет, дорогие друзья. Значит, съездил я по своим делам, вот, освободился, и в итоге давайте с вами продолжим проходить модификацию Stalker Ветер Времени, финальную версию 1.3. И, как вы помните, мы остановились на том, что обобрали все тайники, которые находятся, значит, на локациях Рыжий лес, а также на локации Янтарь. Так, ну что ж, продолжаем дальше зарабатывать деньги для апгрейда и покупки экзоскелета. Ну что ж, давайте сейчас заскочим к этому товарищу, к Зобу, и, наверное, прикупим у него патрончиков-то. Они нам пригодятся. Так, ну что ж, заходим в бар. Проходи, не задерживайся. Так, забираем отсюда патрончики. Так, ну и непосредственно спускаемся в сам бар. Так, ну что ж, вот он бар. Что делать? Что же, черт меня дери? Так, ну давайте подойдем вот к местным обитателям бара и будем потихонечку брать у них задания. Значит, вот подошли к сталкеру под именем Болт, соответственно, и спрашиваем, что у него случилось. Вот он мне говорит о том, что он потерял улучшенную винтовку, ну, просят меня найти ее, ну, соответственно, мы берем это задание. Так, далее подходим вот к этому товарищу. У него абсолютно та же беда, то есть он тоже потерял свое охотничье ружье. Ну что ж, обещаем ее найти. Так, ну вот меня остановил сталкер бревном, значит, который предлагает мне купить у него координаты тайника, в котором лежит очень редкий артефакт. Ну что ж, давайте, и просит за это 5000, давайте купим. Так, что у нас тут дальше? Здесь заберем. Информация может тебе пригодиться. Здесь вот заберем. Так, ну и теперь подходим к осведомителю. Давайте, вот он осведомитель. Так, значит, спрашиваем у него по поводу улучшенного оружия на армейских складах. Значит, он просит за эту информацию 3000. Ну, не вопрос, отдаем ему деньги. И теперь, значит, дабы отбить потраченную сумму, значит, мы ему скинем 4 КПК вот из пса, Козловского, Сапога и Васильева, которые мне, в принципе, не нужны. Так, давайте продадим. Так, отлично. Значит, и теперь берем у него работу. Значит, вот он просит меня убить одного сталкера, который мешает в его работе. Ну, давайте возьмем это задание. И теперь подойдем уже непосредственно к самому бармену. Так, давайте поторгуем с ним. Сейчас скинем лишку ему. Вот, это лишнее я скину. Так, отдаем свою водку. Можно даже скинуть ему немножко сталкерских коктейлей. Так, ну что ж. Так, смотрим, какая у него есть работа. Ну вот, он мне предлагает прочесать частоту на заводе, принести копыта кабана или принести артефакт медузы. Давайте возьмем последнее, потому что артефакт медузы у меня уже с собой. И вот я ему отдаю, получаю за это 5000. Так, значит, смотрим дальше. Прочесать заводу, принести копыта кабана и принести артефакт нового мяса. Ну, мы возьмем первое задание, прочешем частоту на заводе. Так, тем временем я захотел пить. Ну что ж, двигаем к фургону. Это тот сталкер-техник, который меня на этой локации чинит. Ветераны Чернобыля, вступайте в ряды долга. На нас лежит огромная ответственность защитить мир от растущей зоны. Так, ну и, соответственно, у него заберем осциллограф, который нам понадобится для проведения замеров. Так, ну и далее двигаем вот в этот корпус, по направлению вот к этому корпусу.
Так, поднимаемся наверх. Так, устанавливаем, ну, соответственно, начинаем здесь калибровать. Устанавливаем, применяем, ну, здесь все просто. Применяем, вот ловим сигнал. Так, ну и, соответственно, идем обратно к фургону и возвращаем ему осциллограф. О, Так, вот твой прибор, спасибо. бывай! Ну и бежим к бармену за вознаграждением. Проходи, не задерживайся. Так, в общем, получаем у него вознаграждение. Так, в размере 4000 рублей, плюс дает он мне аптечки, противорадиационные препараты, 2 штуки. Ну и далее спрашиваем его, где мы можем найти ученых. Вот он дает нам их координаты. Сейчас мы, соответственно, выдвигаемся к ним. Так, вот я есть захотел. Ну, давайте поедим, попьем. Так, подходим к охраннику, говорим, что мы военные, что Сахаров должен был предупредить ученых о моем прибытии. Ну, соответственно, он открывает дверь и пропускает меня внутрь. Так, ну что ж, Да-да, я слушаю. заберем бесхозные тут лекарства. Так, ну что ж, подходим, значит, к каланче, соответственно, спрашиваем у него по поводу этого ученого. Вот. Ну, в ответ он просит, значит, помочь ему в одном деле, а именно, значит, обследовать одну из комнат, значит, вот этой подземного вот этого научного комплекса. Так, ну мы сейчас туда и выдвигаемся. Соответственно, он мне дал координаты, не координаты даже, а именно код от двери, значит, 9635. Так, ну вот мы его открываем, заходим. Так, и бежим в конец. Так, вот здесь лежит труп сталкера. И тем временем вот появляется у нас появляется... Ай-яй-яй-яй, жарят. Так, у нас появляется полтергейсты. Так, вот забираем второго. Давайте быстренько полечимся, а то... Ай-яй-яй-яй. Все, отстрелялись. Так, ну что ж, обыскиваем тело этого сталкера. Разряжаем ему оружие. Ну что ж, идем к ученому, возвращаемся к ученому, именно Герману, и отчитываемся о проделанной работе. Да, давайте еще починимся у Новикова. У меня немножко эти полтергейсты покоцали, ну ничего страшного. Так, ну что ж,
Вот, значит, говорим ему о том, что в помещении были полтергейсты. В общем, он меня отправляет сейчас после этого к бармену. Так. Который, по всей видимости, владеет информацией, куда ушел профессор Каланча. А вот тем временем, значит, ко мне на ПДА приходит сообщение от главы долга генерала Воронина, который, значит, предлагает всем свободным сталкерам подойти к нему и взять у него задание. Ну, мы у него возьмем задание, но это будет гораздо позже. Так, нас сейчас интересует немножко другое. Привет, сталкер. Подходи и поговорим. Так, ну что ж. Так, вот спрашиваем, не появлялся ли здесь профессор Каланча. В итоге он меня отправляет поговорить, значит, вот с этим вот Вот дерьмо. сталкером. Берем водку. И ждем, пока он оклемается. Так, вот он оклемался. Значит, соответственно, в разговоре со мной он говорит мне о том, что Каланча ушел на армейские склады. Значит, подходим снова к бармену. За общее дело. Говорим о том, что Каланча ушел к свободовцам. Ну и, соответственно, у нас открывается локация. Локация армейские склады, куда мы, собственно, сейчас и направимся. Но перед этим, Проходи, не задерживайся. я только скину, значит, лишний вес. Так, значит, что у меня, во-первых, по патронам надо посмотреть. Ну, сейчас докупим. Так. Так, скинем хлеб, скинем вот это вот. Все ненужное. Итого мы продали на 3000, да? Неплохо. Ну, давайте купим патрончиков еще на всякий случай. Так, ну, у него простых нет, придется брать 60 бронебойных. Ну, давайте возьмем. Так, ну что ж. Выдвигаемся на армейские склады. Смертельная аномалия. Опасные мутанты. Так, сейчас я разделю это видео на две части. Значит, сохранюсь. Так, значит, почему я это сделаю, ребят? Потому что проблема в том, что игра не идеальна, абсолютно не идеальна. То есть происходят массовые отсюда вылеты. Вот, и, соответственно, приходится кое-как вот выходить из этой ситуации. Ну вот, сейчас я пока запись прекращаю, значит, и начну ее уже на непосредственно армейских складах.